Добрый день. Это видео– логическое продолжение видео по изучению проблемы обрезки градации черного на плеерах с TM 2.9. Напомню кратко. Все плееры, которые умеют только CM 2.9, кроме ZIDU плееров, не могут вывести самые темные уровни в видео. Они их обрезают. Вот как это выглядит на CM 2.9 плеере. А вот как должно быть. Проблема есть, если видео имеет MDL выше уровня EDIT самого телевизора, и при этом уровни черного близкие к значению 85-65. И все бы хорошо, если бы это было заметно только на тестовых видео. Но, как оказалось, очень много фильмов имеют эти уровни черного. Если в параметрах видео вы видите min-PQ равный 0,0001, то почти 100% будут проблемы. Но даже если в параметрах указано 0,005, что характерно для фильмов с MDL 4000 нит, то проблемы могут быть, так как в самом видео эти уровни яркости могут быть близки к 64, то есть к нулю. Собственно, вот несколько примеров, когда это видно. Вот фильм Rocketman. Видите, в углу чернота. Это Dune Real Vision. А это Z9X Pro. Стена видна и имеет цвет. Причем, даже если я увеличу яркость на скрине с Dune, то информацию уже не вернуть, она потеряна. То есть на вашем телевизоре будет то же самое. Там будет просто чернота. Вот еще пару фильмов. Это Pulp Fiction. Видите, на пиджаке есть разница. Это «Сонная лощина». Это очень темный фильм. И там очень много сцен, где черный буквально вблизи нуля. И вот как ведут себя плееры. А это «Матрица». Достаточно светлая сцена, но тем не менее, если посмотреть на лицо Нео и на его щеку справа, то видно, что на Yugusa M6B мы потеряли оттенки и градации. Там стало просто черные точки. Получается, плееры 7.4.0 без проблем показывают это, а 7.2.9 теряют информацию. Но стоит учитывать, что чем более яркий у вас телевизор, тем меньше шансов, что плеер потеряет информацию в темных оттенках, так как ему не нужно будет так сильно сжимать диапазон яркости. Вот если сравним на Sony A95, видно, что даже AM6B показывает идентично матрицу, так как у фильма MDL 1000 нит. Кстати, как раз мы можем наблюдать второй дефект 7.2.9 плееров. Это повышение яркости для фильмов с MDL 1000 на телевизорах с яркостью MDL выше. Видите, завышенное значение. То есть проблемы у 7.2.9 плееров как с тенями, так и с общей яркостью. А теперь вернемся к фильму Rocketman. Смотрите, это сравнение, если проигрывать этот фильм, кстати, с MDL 4000 нит, на LG C2. Здесь у AM6B уже нет проблем. Он вывел, как и ZIDU, Z9X Pro. Но при этом на Sony A95 у AM6B есть проблема. Хотя она и менее видимая. Так как у фильма MDL 4000 и DV-алгоритму требуется сжатие диапазона, поэтому он жертвует темными участками. И возможно именно из-за такого поведения плееров 7.2.9 некоторые темные фильмы смотрятся лучше в HDR, так как в Dolby Vision теряется много информации в тенях. Поэтому если сравнив HDR и Dolby Vision на своем телевизоре с внешнего плеера, вы видите, что HDR лучше, возможно виноват именно ваш плеер, а не ваш телевизор. Как видите, проблема достаточно серьезная, и именно поэтому самое верное решение – это включение возможности обработки в 7.4.0, так как 7.4.0 еще помогает и на самых ярких деталях.
Непонятно, почему каким-то изготовителям плееров Dolby дает обработку 7.4.0, а другим нет, хотя на тех же самых фактически чипах. Покажу, что ZIDU не до конца решили вопрос. Смотрите, это модифицированный немного Yedid LG CX. Как видим, здесь что ZIDU, что Yugus потеряли градации. А вот Fire TV Max без проблем вывел все оттенки даже на этом Yedid. А вот AM6B с Yedid LG C2. Видим, что все на месте, как и у ZIDU. Возможно, таким хитрым способом они исправили потерю около черных оттенков на своих телевизорах. В отличие от CX и, видимо, C1. Поэтому данная проблема есть не на всех телевизорах. Я попросил несколько пользователей проверить этот тест на своих телевизорах. Оказалось, что на Panasonic CMLA последней модели проблема есть. На телевизорах TCL проблема есть. А вот на Sony A80J проблемы нет, хотя была несколько месяцев назад. Видимо, прошивку исправили. На этом все. Спасибо за просмотр. До свидания.